вас приветствовать на волнах программы «Мелодии нашей памяти». И сегодня я хочу посвятить эту программу кумиру 70-х Анатолию Королеву. Певец родился 1 ноября 1942 года в селе Еремеевка Саратовской области. Является советским эстрадным певцом. Окончил Саратовское музыкальное училище имени Собинова, ныне Саратовская государственная консерватория имени Собинова. В 1967 году лауреат первого международного фестиваля молодежной песни в городе Сочи, первая премия за исполнение песни «Плакат». По другим данным, тогда же и на том же фестивале Анатолий Королев стал лауреатом и получил первую премию за исполнение песни «Зависть» ленинградских авторов композитора Александра Колкера на слова поэта Кима Рыжова. В 1970 году вышел его первый диск-гигант на фирме «Мелодия». С начала 70-х годов певец работает в вокально-инструментальном ансамбле «Веселые голоса». В 75-м году на фирме «Мелодия» выходит диск гиганта Анатолия Королева и вокально-инструментального ансамбля «Веселые голоса». В последующие годы Анатолий Королев занимался композиторской деятельностью. Его песни исполняла певица Мария Пахоменко. В 1980 году Анатолий Королев попал в автоаварию, получил травмы ног. Долго болел. Мария Пахоменко рассказывала: «Я долго была под впечатлением после встречи с певцом печальной судьбы Анатолием Королевым. У него удачно начиналась творческая карьера. Он пел в ансамбле «Дружба». После трагического случая остался без ног и был всеми забыт. Когда мы его привезли в студию на передачу «Приглашает Мария Пахоменко», он был счастлив и великолепно вел себя перед камерой. Ему помогали Александр Броневицкий, Вилли Токарев, Иосиф Кобзон. Певец умер 24 октября 1991 года в Санкт-Петербурге. Похоронен на Красненьком кладбище. В 2020 году певцу Анатолию Королеву присвоен орден с благодарностью от человечества. Первой международной независимой премии имени Валерия Петрова. Жена Надежда Константиновна, сын Константин, есть внуки и правнуки у Анатолия Королева. Исполнял очень много песен: «Альтаир», «Одиннадцатый маршрут», «Невские моржи», «Неприметная красота», «Отрада», «Оттепель», «Парень с песней шел по свету», «Перед расставанием», «Песенка друзей», «Песня о моем городе», «Плакат», «Планета целина», «Под счастливой звездой», «Полюби меня», «Пою о любви», «Радовать», «Свидание с Ленинградом», «Солнечное чудо» и многие-многие другие песни. Ленинградец Анатолий Королев – певец большого гражданского темперамента. Все его песни социальные, страстные, полны мужественного и непримиримого пафоса. Такой пафос неизменно передается залу, потому что в основе его не абстрактная декларация, а жизненная правда, выстраданная, обдуманная, осознанная. В 2004 году вышел альбом легендарного певца, записанный на компакт-диск из серии «Золотая коллекция». А в нашей программе «Мелодии нашей памяти» вы услышите две песни в исполнении Анатолия Королева. Это такая песня, очень была популярна в 70-е годы, «Я с тобой не знаком», и, конечно же, песня «Одиннадцатый маршрут», которая наиболее популярна у Анатолия Королева. А я на этом, Владимир Брюханов, прощаюсь с вами. До следующей встречи на волнах программы «Мелодии нашей памяти». Благодарю вас за внимание.
знаком, я на тебя смотрю тайком и только жду момента подходящего, чтоб стало ясно для тебя, что я не хуже всех ребят и что похож на парня настоящего. Хочу тебе таким представиться, чтоб трудно было не понравиться, чтоб ты про все забыв дела, чтоб ты про все забыв дела, со мной по улицам прошла, пусть видит все моя дела. По 40 раз к тебе домой звонит дружок хороший мой, но только тщетны все его намерения. Давать советов не хочу, я лучше просто помолчу, но помолчу я до поры до времени. Хочу тебе таким представиться, чтоб трудно было не понравиться, чтоб ты про все забыв дела, чтоб ты про все забыв дела, со мной по улицам прошла, пусть видит все моя дела. Твоей подружкою одной я познакомился весной, она тебя как будто ноль внимания. Как не поверить мне в успех, есть самолюбие у всех, а если есть, так значит будет ранено. Хочу тебе таким представиться, чтоб трудно было не понравиться, чтоб ты про все забыв дела, чтоб ты про все забыв дела, со мной по улицам прошла, пусть видит все моя дела. Таким представиться, чтоб трудно было не понравиться, чтоб ты про все забыв дела, чтоб ты про все забыв дела, со мной по улицам прошла, пусть видит все моя дела, моя дела. Одиноко под небом 11-й мой маршрут. Путь его конечный неведом, и на кольце не ждут. А ты не знаешь, а ты не слышишь мою печаль, мою печаль. А я такой, что за тобою могу пойти в любую даль. Я смотрю печально на глобус, хочу любовь твой след найти. На песке рисую твой образ, придуманный в пути. А ты не знаешь, а ты не слышишь мою печаль, мою печаль. А я такой, что за тобою могу пойти в любую даль. Thank you.
ходят трамваи, не в силах мне помочь метро. Между звезд проходит кривая маршрута моего. А ты не знаешь, а ты не слышишь мою печаль, мою печаль. А я такой, что за тобою могу пойти в любую даль. А ты не знаешь, а ты не слышишь мою печаль.